Biblia говорит, будем поощрять друг друга к любви и добрым делам. Братья и сестры, церковь это не музей, церковь это не кино, это не кинотеатр. Это не то место, куда человек приходит и побил на спектакль, не замечает, кто сидит у него направо, налево, просто побил и ушел. Церковь это не музей, куда человек приходит только чтобы смотреть на картины и влюбляться и уходить, любоваться и уходить. Церковь это лучшее место. Извините, Дух Святой меня перебивает. Если у вас оттуда идет. Геморрой, извините за такой, просто, знаете, если у вас такой ситуации, положите руку на себя и попросите, чтобы Господь прикоснулся к вам. А также есть другой человек, который не может ходить в сапогах, особенно правая нога, стопа, или подъем, или как вы называете, что у вас проблема там. Вы просто верою примете ваше исцеление во имя Иисуса. А также человек, у кого разбиты левое колено ноги. Просто положите руку на себя и верою попросите, чтобы Господь прикоснулся к вам. Именем Иисуса. Господь, я прошу тебя, прикоснись к этим людям. А также лимфоузы шея и на реве шейные. Я повелевал уйти прочь во имя Иисуса. Господь, я также молюсь, чтобы ты восстановил диски спины именем Иисуса Христа. Во имя Иисуса. Я молюсь, чтобы опустилась эта шея. У вас проблема с шеей, как будто у вас шея, как будто кто-то пошил ваши шеи и плечо вместе. Вы не можете это двигать просто. Если это вы, просто положите руку на шею, и в этом районе шеи, и между шеей у вас и плечо, и Господь освободит это место. Во имя Иисуса. Господь, я прошу, сделай это. И вот это показывает не зря, но потому что ты очень понят и исцелит твоего народа. Сделай это во славу твою, Господь. А также я молюсь и запрещаю всякие головные боли, мозговой опухоль внутри мозги. Во имя Иисуса я повелеваю этому опухолю удалиться, уйти прочь, засохнет. И головокружение в результате этого опухоли я повелеваю прекратиться. Во имя Иисуса. Я молюсь за ясный ум, ясное самообладание. Именем Иисуса. Чтобы этот человек перестал падать в обморок. Именем Иисуса Христа. А также, Господь, я молюсь за это ухо правое. Я повелеваю слышательный аппарат восстановился. Дух глухоты именем Иисуса. И уйди прочь. Во имя Иисуса Христа. Господь, действуй над нами. Двигайся над нашими домами, плотями и работами, Господь. Прославь Твое имя, Божие. Мы просим Тебя во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал. Библия говорит, будем поощрять друг друга в любви и добрым делам. Церковь это не то место, куда мы ходим, как кинотеатр. Это не музей тоже. Когда мы приходим в церковь, мы не просто приходим и уходим, не замечая, кто налево, кто направо. Мы приходим в церковь, осознавая, что мы друг другу не чужие люди, мы свои тут. Мы свои, и церковь это дом Божий. Церковь это дом любви, это дом милосердия, дом добра. Церковь это не просто куда-то, куда ты приходишь заниматься твоим только лишним делом. Нет, церковь это дом нашего Отца. Наш Отец есть любовь. Бог есть любовь. Мы его дети. Мы похожи на него. Мы похожи на доброго, любящего Бога. Амин. И мы прежде всего хотим оказать друг другу именно любовь. Хотим оказать друг другу внимание, любви. И так далее. Братья и сестры, когда ты читаешь Библию, когда я читаю Библию, когда мы с вами читаем Библию, мы не просто должны прочитать Библию и говорить, что как будто мы выполнили какое-то задание или
как должное просто. Но когда мы с вами читаем Библию, очень важно, чтобы мы задавали себе вопрос: Господь, как я исполняю это местописание в моей жизни? Как я делаю, исполняю это слово? Когда ты читаешь Библию, ты должен ставить перед тобой цель, что ты будешь исполнителем слова. Ты будешь делать именно то, что слово говорит, то, что Библия говорит. Не просто так считаешь, но ты считаешь, чтобы принести пользу от этого, чтобы быть исполнителем слова. Допустим, это местописание, которое мы читаем, говорит: будем. Мы, как христиане, мы будем что-то делать. Мы будем внимательны друг к другу, поощряя друг друга любви и к добрым делам. Братья и сестры, насколько ты внимательный к твоему брату во Христе или твоей сестре, будем внимательны. Бог говорит, это Слово Божье говорит. И мы христиане, мы возрождены Богом. Что будем делать? Если так написано в Библии, что мы будем внимательны друг к другу, я правда задал себе вопрос, насколько я внимательный моему брату, насколько я внимательный моей сестре, насколько я не поощряю моих братьев и сестер в церкви добрым делам, насколько я поощряю братьев и сестры нашей церкви к любви. Вы видите, это нормально, когда человек приходит к Богу и меняется. Это правило, это не исключение. Когда мы приходим к Богу, мы должны измениться. Если человек действительно спасенный, вы видите плод любви в нем, потому что он возрожден от любви. Библия говорит нам, Михея, 6 глава, 8 стих: «О, человек, сказано тебе, что благо, и что ожидает от тебя Господь, что просит у тебя Господь, чтобы делать дела справедливее, чтобы действовать справедливо, чтобы любить дела милосердия, и чтобы ходить смиренно мудро перед Господом Богом твоим». Михея, вы можете открыть, 6 глава, 8 стих. «О, человек, сказано тебе, что благо, и что требует от тебя Господь». Дорогие братья и сестры, когда Слово Божье приходит к нам, мы получаем спасение. Когда Иисус спасает нас, Он не просто спасает нас, что хорошо, ты такой уже хороший, ты прощен, ты спасен, сиди у себя дома, смотри телевизор. Он не просто говорит, что хорошо, ты спасен, ходи себе в церковь и приходи домой и ходи каждое воскресенье только. Нет, Библия говорит: «О, человек, сказано тебе, что добро, ты познал свет, ты познал Бога, ты познал истину. Теперь, что требует от тебя Бог». Бог что-то требует от нас, после того, как Он нам показывает свет. Бог что-то требует от нас, после того, как Он нам показывает истину. Бог, после того, как Он говорит нам, что добро, что благо, Он тоже ожидает соответствующее решение от нас. Соответствующее действие. Он говорит, что требует от нас Бог. Слушай, если к человеку пришло Слово Божие, и человек спасен, он не может остаться таким же, как он был. Он меняется. Его действия показывают это. Его манеры разговора показывают это. Его отношения меняются к лучшему. Поэтому говорит, что требуется от нас. Ты спасен, что дальше? Я спасен, что дальше? Библия говорит, что дальше действовать справедливо. Если человек спасен, он не хочет обманывать Божьим. Если человек спасен, он не хочет лгать Божьим. Если человек спасен, он не будет воровать Божьим. Если человек спасен, у него будут другие дела. Он будет действовать справедливо. Он не любит лжи, он не любит обман, он не любит несправедливость, он не любит грех. Он не хочет грешить, он не любит беззаконие, потому что он спасен Богом, к нему пришло Слово Божие. Я говорю, я христианин, я не ворую, я только похищаю это вещи своей собственной матери или своих собственных родителей. Не важно. Если ты воруешь только у своей собственной матери, не имеет значения, что они твои собственные. Собственные, не собственные, все равно это воровка. Если ты можешь воровать у своих собственных родителей,
В следующий раз ты возьмешь что-то у чужих родителей. Аминь. Если человек спасен, он, скажу вам, будет любить действовать справедливо. Он будет действовать правильно. Он не захочет. Да, иногда мы падаем, иногда мы грешим, иногда мы ошибаемся. Но мы не хотим. Мы не любим грех Божий. Мы не любим больше дела беззакония. Человек сказал о тебе, что благо, что требует тебя Бог. Действовать справедливо. Действовать справедливо. Это первое. Второе, то, что там говорится, это любить дела милосердия. Если человек спасен, он хочет помочь другому человеку. Если человек действительно, человек живет Иисус Христос, он хочет подтвердить его веру и делами. Он хочет помочь кому-то, кому хуже, чем он. В нашей церкви мы видим люди работают с бомжами. Они дают свои деньги, дают свои одежды, дают свои собственности, дают пожертвования, чтобы помочь кому-то, кому хуже, чем они. В нашей церкви люди работают с этими беспризорными детьми. Братья и сестры, когда если у вас есть свои дети, вы почувствуете, что значит другие дети, которые гуляют и спят на улице. Без отца, без матери, без обеда, без ужина, без завтрака. Но если ты спасен, твое сердце будет гореть. Если ты спасен, ты захочешь помочь таким людям. Потому что Библия говорит, что требует от тебя Бог. Любить дела милосердия. Но я больше не хочу работать и накоплять деньги только для себя жена, и для своей жены Марины, и для своего сына Инносента. Я хочу помочь другим тоже. Я хочу кому-то тоже делать добро. Если человек спасен, он любит делать добро. Он любит делать милосердие. Он не эгоист больше. И в третьей Библия говорит, что требует от тебя Бог. Ходить смиренно мудро перед Господом Богом своим. Есть некоторые люди, которые ходят в церковь. Они говорят, бомжи, какой грязный приходит в церковь, алкоголик. Я не могу сидеть рядом с тобой, я крутой. Этот брат, ты видишь его на улице, он делает видео. Только церковь объединяет нас. Если бы не церковь, я с тобой не в одной категории. Слушай, если ты спасен, ты любишь ходить смиренно мудро. Смирение – это качество спасенного человека. Потому что если бы не Бог, мы бы не стали, где мы стоим. Если бы не Бог, мы бы не есть, какие мы есть сегодня. Если бы не Бог, лучшие люди, чем нас, попали в психиатрическую больницу. Лучшие, чем нас, они лежат в реанимации. Лучшие, чем нас, они стали становятся бомжами. Но благодаря Богу, мы живы и здоровы, и мы есть то, кто мы есть. Это стоит, чтобы ходить мудро, смиренно, мудро перед Господом. Зачем не хваститься перед католиками? Зачем не хваститься перед православными или перед любым пастором? Если бы не Бог, я бы не был спасен. Я не спас себя, Он меня спас, когда я не достоин покаяния и спасения. Аллилуйя. Кто-то говорит, пасторы бывают слишком заняты. Мы не можем к пастору добираться. Я говорю, это плохой пастор. Можно добираться до меня, если ты хочешь. Если ты на самом деле хочешь. Аминь. Если ты можешь добираться до Бога, то я такой, чтобы не добираться до меня. Если ты можешь записаться к Богу и войти к Богу, как это ты не можешь пойти ко мне? Аминь. Библия говорит, ходи смиренно мудро перед Господом Богом твоим. Аллилуйя. Аминь. Ходить перед Богом смиренно мудро. Когда человек приходит к Богу, изменение приходит в его жизнь. Псалом 33.
33 Псалом, 12 стиха по 15. Изменение приходит в жизнь спасенного человека, если он на самом деле спасен. 33 Псалом, 12 стиха по 15. Придите, дети, послушайте меня. Страху Господню научу вас. Братья и сестры, Бог зовет нас. Придите, дети, послушайте меня. Не чтобы мы остались такими же, как мы были, но чтобы мы приобрели страх Господа. Если человек спасен, если Слово Божье пришло к человеку, у него будет страх Господа. Он не будет наглец Божий. Он не будет бесчинствовать Божий. Он не будет бить жену. Он не будет ударить маму. Он не будет плевать на свекровь или на тестя. У него будет страх Господень. Библия говорит нам, страх Господень – это начало мудрости. И Библия также говорит нам, страх Господень – это ненавидеть зла и грех, и дела беззакония. Страх Господень ненавидит зла. Страх Господень ненавидит грех. Потому что ты знаешь, что Бог есть судья. Он может дать тебе любое время. И в конце концов, если он тебя не даст, сейчас ты придешь к нему. День суда. Дай Бог, чтобы это не стало страшным для нас. Вы понимаете? Если Библия говорит, придите ко мне, научитесь страху Господень. Спроси у себя, есть ли у меня страх Господень? Достаточно ли я уважаю Бога, чтобы не грешить против Него? Достаточно ли я уважаю Бога, чтобы не наглеть на Него, чтобы не нарушить Его Слово, чтобы делать людям добро, потому что мой Бог, мой Спаситель просит меня об этом. Научитесь страху Господень. 13 стих. Хочет ли человек жить и любит ли долгоденствие, чтобы видеть благо? Если кто-то хочет жить, если кто-то любит жить долго, если кто-то хочет видеть благо, удерживай язык свой от зла и уста свои от коварных слов. Если ты спасен, одна из вещей, которые мы увидим в тебе, это то, что ты начнешь говорить по-другому. Если ты спасен, твой язык изменится. Помните, как мы с вами словили раньше, до Христа? Если ты спасен, ты не будешь скверно словить дальше. Изменение придет в свой язык. Свои слова изменятся. И вместо слова смерти ты начнешь говорить слова жизни. И ты будешь жить надолго. Очень Господь, Библия говорит, уклоняйся от зла. Если ты спасен, ты будешь уклоняться от зла. 15 стих. И делай добро. Если ты спасен, на самом деле ты не захочешь грешить. Ты захочешь искать добро. Ищи мира и следуй за ним. Вот качество человека, который спасен. Мы видим это в них, что да, это человек спасен. Евангелие от Иоанна, 13 глава, 34-35, Библия говорит нам, Иисус сам говорит, новую заповедь даю вам, любите Бога, любите друг друга. И Библия, Иисус дальше говорит, по всему люди будут знать, что вы мои ученики, когда вы будете иметь любовь к друг другу. По одному качеству, только люди будут знать, что мы ученики Иисуса, если мы будем любить друг друга. Только по одному качеству. Любовь друг друга. Но сегодня я проповедую чуть-чуть о другом. То, что я говорил все время, это всего лишь видение. Я проповедую сегодня о том, что мы будем поощрять друг друга любви и добрые дела. Что значит поощрять? Это значит я своей жизнью, своим действием, своим характером, своей жизнью способствую другому человеку или другого человека делать добрые дела. Делать любви Божьей. Поощрять. Что значит снова поощрять? Это, допустим, у тебя маленькая площадка. Допустим, такая площадка добра. Сколько добра ты делаешь? Или сколько любви ты имеешь? Но благодаря
другому человеку ты расширяешь площадь территории твоего добра, но количество или масштаб добра и любви, который ты делаешь. Но поощрять еще говорит о том, что я способствую тебе в этом. Я не составляю тебя, но я создаю тебе инициативу. Я побуждаю в тебе желание расширяться, делать больше добра. Поэтому, когда Библия говорит нам, будем поощрять друг другу добрым делом и любви, ты подумай об этом, дорогой брат, дорогая сестра, каким образом ты поощряешь братьев и сестер добрым делам? Как ты это делаешь? Насколько это у тебя получается? Или вообще наоборот? Угощается у людей желание делать добро, как после общения с тобой. Или наоборот? Но Бог говорит, что мы поощряли, наоборот, других людей добрым делам и к любви. Поэтому я об этом хочу проповедовать сегодня. И мы будем учиться с вами, как я могу поощрять моего брата к добрым делам. Как я могу делать так или жить так, чтобы ты захочешься, поощряться любви и добрым делам. Вы думаете, это хорошее дело? Я думаю, это хорошая идея. Аминь. Чтобы не просто обсуждать, о друг друге. И не только осудить и осуждать других. Вот какой он не так выглядит. Вот какой она злая. Вот что он делает неправильно. Бог не любит ропотчиков. Бог не любит ропщущих. Бог не любит жалобников. Это я говорю свои склонения по-русски. Вы поняли? Склоняюсь, как у меня получаешь. Аллилуйя. Вы слышите? Бог не любит тех, которые постоянно жалуются. Ропщут. Бог, Он хочет, чтобы ты принес решение. Он неправильно что-то делает. Ты делаешь что-то правильно, чтобы Он мог подражать тебе. Не говори плохо о нем, не роптать о нем, не просто, создавать осуждение и дискуссии о том, что он неправильно делает. Покажи ему лучший пример, дай ему что-то хорошее. Вот что значит поощрять любви, поощрять добрым делам. Мы не призваны осуждать других, мы не призваны роптать о друг друге. Мы должны поощрять друг друга добрым делам. Каким образом мы можем это делать? Каким образом ты, как христианин, ты, как христианка, можешь своей жизнью и действием способствовать кому-то другому делать лучше, поступать лучше и любить лучше. Первый способ, как мы можем поощрять друг друга любви, пишите, если кто пишет. Первый способ, как поощрять друг друга любви, Евреям 13. Евреям 13, первые 3 стихи там. 1 по 3 стихи. Евреям 13. Здесь Библия говорит нам. Братолюбие между вами да пребывает. Братолюбие между вами да пребывает. Срамолюбие не забывайте. Ибо через него некоторые, не зная, оказали гостеприимство ангелам. Помните узников, как бы вы с ними были в узах, и страждущие, как и сами находитесь в теле. Братья и сестры, один способ, самый первый способ, как мы с вами можем поощрять друг друга в добрым делам и к любви, это сеять, это сами делать добро, делать добрые дела в отношении друг к другу, братья и сестры. То есть, если мы будем поступать другим, как мы хотим, чтобы они поступали к нам, мы этим самым поощряем добрые дела. Допустим, здесь Библия говорит, братолюбие не забывайте. Что значит братолюбие? Это значит любить брата не по слову только, а на самом деле. То есть, оказывая конкретные
физически, или, материально, или денежной помощи брату и сестру. Ты видишь нужду, не будь скованным, не будь ограниченным. Не скажи, я его не знаю. Если он во Христе Иисусе, ты его знаешь. Это твой брат, это твоя сестра, это твои родные. И кровь Иисуса течет в тебе и в него. У вас одна кровь течет в организме. Библия говорит, братолюбие, не забывайте. А также гостеприимство. Есть некоторые из нас, которые не то, что уже забыли, что такое гостеприимство, они вообще и никогда не знали, что такое гостеприимство. Никогда не принимали гостей. Никогда не заботились о другом. Никогда не любили написано странноприимство. Никогда не любили гостей. Никогда не любили иностранцев. Или приезжих, или иногородных. Библия хочет, чтобы мы, наоборот, строили свою жизнь так, чтобы не забывать, чтобы всегда практиковать добро братьям и сестрам. Я должен войти в это, ввести в свою жизнь. Это как бы перестроил нас себе, чтобы моя жизнь всегда принесла кому-то благословение, кому-то пользу, кому-то добро. Теперь у меня есть вопрос к вам, дорогие мои. Насколько твоя жизнь так построена, чтобы кому-то оказать добро? Ой-ой-ой, это не похоже на наш суетный мир, правда? В миру все хотят о себе позаботиться. В миру все ищут своего. Это все хорошо для меня, для моей жены Надежды и для моего сына Николая. Я, мне, мое, и что там еще? Я, мне и мое. Я, мне и мое. Но во Христе Иисусе мы действуем по любви, и мы поощряем друг друга добрым делам. Это как пассив. Если ты будешь поступать хорошо к другим, они поступят хорошо к тебе. Но там больше того, они поступят хорошо к другому человеку. Библия говорит, к странноприимству не забывайте. Если вы будете принимать гостей и людей в свой дом, когда этот человек уедет у себя на родину или у себя в город, он вспомнит, как его принимали, когда он был странником. И он тоже захочет принимать других странников в себе. Этим самым ты поощрял добрые дела и любви. Евангелие от Луки, 6 глава, 38 стих, говорит нам о том, что давайте, и дано будет вам хорошей мерою, переполненную, утрясенную, даст вам на лоно ваше. Аминь. Вы понимаете, что там речь не идет о деньгах. Я там считал, я не видел, что там речь идет о деньгах. Это может быть деньги, но Библия не указывает специфично, что это именно деньги. Это могут быть деньги, это могут быть тоже хорошие дела. Ты можешь сеять деньги другим людям, и Бог тебе воздаст. Ты можешь сеять не только деньги другим людям, ты можешь посеять в жизни других людей добро, любовь, хорошие отношения. Ты можешь подарить кому-то улыбки. Между прочим, это дефицит. Ты можешь принести людям хорошее настроение, просто улыбаясь им. Ты можешь кому-то принести хорошее настроение, просто показывая свои хорошие зубы. Даже если у тебя плохие зубы, все равно улыбнись кому-то. Кому-то это будет приятно. Аминь. Этим самым ты поощряешь им. Ты поощряешь их добрым делам. Ты поощряешь их добрым делам. Аминь. И это не грех. Наоборот. Ты поощряешь их любви и добрым делам. Может быть, ты просто видишь кто-то, кто хорошо выглядит, скажи им об этом. Делай комплимент кому-то. У тебя хорошая прическа, хороший костюм, у тебя неплохая помада, косметика. Ты хорошо выглядишь сегодня. Я вижу многих людей в зале, которые хорошо выглядят. Аминь. И не скажи, что нет, я делал комплимент только когда я встречался со своей женой, когда я влюбился. Слушай, комплименты можно делать всем. Особенно здесь в церкви.
Пойми, мы здесь все влюблены. Может быть, вам не сказали. Это наша первая заповедь. Любите друг друга. Любите соседа, любите друг... Это сам, мы все любим друг друга. Так что не жди, когда ты хочешь выйти замуж или жениться. Скажи кому-то хорошие слова. Это хорошо. Это создаст хорошее настроение. Люди захотят жить. Легче станет. Мир станет. Аминь. Посмотри на кого-то, который ты не знаешь. На незнакомого, впереди, сзади, рядом, кого ты не знаешь. Посмотри, вы хорошо выглядите. Незнакомому человеку. Скажите что-то хорошее, что-то приятное. Аминь. Некоторые люди, это такое задание, как будто я сказал им перелезть крест, это горы. Это такая задача я задал им. Как это? Мне сказал комплименты. Зубы заморожены. Губы вернее. Давно это не делали. Пускай это будет частью вашей жизни. У тебя хорошее пальто, где ты купила? Короче, это есть первый способ, как поощрять друг друга в любви. Библия говорит, даже устников любите, как будто вы сами в узах. То есть, делайте хорошее добро. Когда вы делаете людям что-то хорошее, этим самым они тоже задумываются и захотят тоже что-то подобное повторять кому-то другому. Второе, что мы можем делать, чтобы поощрять друг друга в любви, Галатам, 6 глава, Галатам 6, первый стих, Галатам 6 глава. Братья, если и падает человек в какое согрешение, вы духовные исправляете такого в духе кротости, наблюдая каждый за собой, чтобы не быть искушенным. Братья и сестры, второй способ, как мы с вами можем поощрять друг друга в любви и добрым делам, это если мы будем исправлять друг друга. Je видишь, что кто-то делает что-то плохое, грешит, допустим. Он христианин, он называет себя христианином, он бьет жену, или курит, или пьет, и говорит тебе при этом, что только по праздникам, или живет при любодеянии и блуде. Библия говорит, исправляйте. Если вы видите кого-то, кто падает, исправляйте его. Некоторые люди, большинство людей, они хотят молчать. Потому что они говорят, я не хочу, чтобы он обиделся на меня. Это получается не воля Божья превыше, а воля я. Обидит меня. Любовь к себе мешает любовь к Христу. Исполнение его заповедей. Исправлять других. Ты видишь, что он идет в ад? Позаботиться о нем. Этим самым ты поощряешь его к добрым делам. Потому что он увидит другого человека, и он тоже поможет другому. Видите? Но исправлять надо не просто вот так. Я святой, а ты грешник. Или я святее, чем тебя. Нет. Библия говорит, что чтобы этот человек сделал это в духе кротости. Когда ты приходишь к человеку, чтобы исправлять его, нужно это делать очень чувствительно. Потому что если ты это будешь делать неграмотно, вместо благодарности получишь пищуку по счетчику. Тебя могут дать хорошо. Или, по крайней мере, ты заработаешь обиду. Поэтому нужно подумать. Надо это делать с кротостью, Библия говорит. С мудростью. Так и благоговением. Чтобы этот человек знал, что ты именно о нем заботишься. Именно о нем переживаешь. И чтобы этот человек знал, что этот брат и сестра любит меня. Поэтому он мне это говорит. Поэтому вот он так подошел. Как он подошел? Даже не настолько, что он говорил, но как он говорил. Меня захватило. Меня принял. Очень важно. Потому что дьявол захочет играть. Дьявол захочет помешать.
Поэтому Библия говорит, что чтобы мы это делали, наблюдая за собой. Духа кротости. Чтобы дьявол от нас то не искушал тоже. Поэтому, но то, что мы не должны скрывать это, то, что мы не должны прятать, это абсолютно верно. Мы должны говорить людям истину, потому что только истина освободит их. Не прикрывайте грех. Если вы прикрываете, вы не поощряете добро. И добрые дела. И любви. Но когда мы будем исправлять, тогда мы поощряем добрым делам и к любви. Третий способ. Как мы можем поощрять друг друга к любви и добрым делам. Третий способ. Тот же Галатам, 6 глава, 2 стих. Написано, носите бремена друг друга, и таким образом исполните закон Христов. Носите бремена друг друга. Братья и сестры, Иисус заинтересован, чтобы ты помог братьям и сестрам, другим людям нести бремя, проблему на себя. Чтобы ты помогал людям. Речь не идет о том, что ты должен нести все проблемы других людей на себе. Ты не выдержишь. Это может тебя задавить. Аминь. Но речь идет о том, что если мы можем, если это в наших силах, то мы должны подойти и быть делами, и захотеть помочь другому. О, я вижу то, что ты носишь. Тебе тяжело. Давай я помогу тебе. Двоим лучше, чем одного. Давай я помогу тебе нести эту проблему. Я могу тебе помочь в молитве. Я могу тебе помочь финансово. Я могу тебе помочь морально. Давай я буду с собой нести это бремя. Несите бремена друг друга. И таким образом исполняйте закон Христа. Аминь. Это воля Божья. Очень многие люди огорчались о том, что они делают добро кому-то, и эти люди воздают им злом. Или эти люди неблагодарны, и они перестают делать добро. Но Библия говорит в этой же главе, по-моему, 19 стих, 9 стих, что делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Есть награда для каждого добро. Есть награда от Бога для тех, которые делают добро. Если ты не унываешься, если ты не сдашься вовремя, Бог, Он вознаградит тебя. Какая разница в том, чтобы нести бремена друг друга и чтобы делать людям добро, просто сеять добро людям, как мы говорили первый раз. Разница заключается в том, что в первом случае ты сам делаешь людям хорошее, как ты видишь, это нужно. А третий пункт, мы говорим о том, что ты видишь, что у кого-то проблема. Ты видишь, что этот человек, он должен, его долг, допустим, или ему надо что-то. Ты видишь, что ты в состоянии это делать. Нести его бремя. То есть он носит бремя. Ему тяжело. Он что-то, которые вещи его делает, носит или переживает. Что мы можем присоединиться. Говорит, давай, мы вместе, давай я помогу. Давай я сделаю что-то. Это нести бремя. Аминь. Есть некоторые люди, которые превратили себя в Дед Мороз. То есть у них маленькие деньги, они начинают раздавать всем подряд. Как будто они Дед Мороз. Бог тебя не призвал быть Дед Морозом. Он не сказал, что стой на площади и раздавай все твои имения и деньги. Библия говорит, что принимается пожертвование или то, что дается, принимается благословением, если человек дает от того, что он имеет. Усердие принимается, когда человек дает от того, что он имеет, не от того, что не имеет. То есть, если, допустим, ты видишь, что я хочу помочь человеку, у него долг $1000. У меня тоже $1000 в руках. У меня больше ничего нет. Я говорю, я даю тебе. Я нешу твое бремя. А потом ты сам начал падать в долг. Ты сам начал падать и быть должником. Ты говоришь, о, Господь, почему ты мне не помог? Бог тебе скажет, надо было думать головой. Не отдавать последнее. Потому что усердие принимается только когда человек дает от того, что у него есть, не от того, чего нет. Аминь.
Я знал, что у нас был один брат такой в церкви, бизнесмен. Бог благословил его, он очень благодарный был. И потом он начал раздавать деньги, как будто он Дед Мороз. Он начал, кто-то говорит, что дай, одолжи мне это, 1000, одолжи, 10 000, одолжи. Однажды женщина говорила, мой сын проиграл мою квартиру в казино. И надо, трехкомнатная лежит, надо мне купить квартиру, дайте, одолжите мне деньги, чтобы купить квартиру. Говорит, зачем вам одолжить? Я куплю бюро и пошел, нашелся. И купил квартиру сразу. Говорит, на, вам квартиру, у меня деньги есть. Хорошо, он дает просто так безрассудно. И потом он начал даже дошел до такого, что прибыль он сделки, как бизнесмен, и деньги, которые у него еще нет. То есть он планирует, что у меня должна быть сколько прибыли, стоит сделки. Он начал использовать его деньги в фирме, чтобы говорить, у меня все равно будут деньги, прибыли оттуда. Откуда ты знаешь, что будут? И он начал это уже бюджетирование, заранее давать, десятину еще заранее давать. И то просит, дает. А потом та сделка не получилась, другая не получилась, третья не получилась. Оказалось, что я уже в долгу $30 000. Кто виноват? Бог, где ты был? Ты спал? Я делал добро. Почему ты мне не помог? Бог, не то, что Бог тебе не помог, а потому что тебе надо было думать. Вы не слышите меня? Усердие принимается, когда у человека есть. От того, то, что имеется, не от того, то, чего нет. Вы не поняли меня? Если ты не можешь быть ответом для всех людских проблем, даже если ты миллиардер. Аминь. Когда люди приходят со своими проблемами, ты не носишь их на свою голову. Хорошо помогать, когда ты можешь. Но если это слишком бремя, слишком высоко для тебя, если ты возьмешь на свою голову, задавить тебе тоже. И думаете, что это факт? Я думаю, это правда. Поэтому мы не призваны нести других людей на своих плечах. Мы призваны нести их до Христа. И сказать, вот Иисус, положи твои бремя на него. Если я могу, я помогу. Но ты тут, у меня моя помощь, возможно, имеет пределы. Теперь, во Иисус, я сам к нему обращаюсь за помощью. Давай, ты тоже. Вместе пойдем к нему. Он не устанет. Он не откажется. Но мы все воздадим наше бремя на него. То есть мы призваны не нести чужих всех бремени подряд. Но мы призваны привести людей к Богу. Духом Божьим суд сыны Божьи. Бог не просто говорит нам, чтобы мы делали вещи без рассудка. Бог говорит, что мы должны быть водимы Духом Святым. То же самое Библия, которая говорит, давай, кто просит, говорит, что ты проси, если это воля Божья, давать или нет. Если алкоголики приходят к тебе, чтобы просить пожертвования, я не даю. Почему? Потому что я не хочу, чтобы он уже пил. Ты говоришь, что ты не христианин, кто тебе сказал? Потому что я христианин, поэтому я не дал. Аминь. То есть у нас должен быть тоже рассудка. У нас должен быть Дух Святой. Мы должны быть водимым Духом Святым. Аминь. Но мы, как христиане, приходим в церковь не просто, чтобы не замечать друг друга. Мы приходим в церковь, чтобы поощрять друг друга любви и добрым делам. Подойди к кому-то, когда ты приходишь в церковь, незнакомому человеку, или первый раз люди приходят. Ветераны церкви приходят за час, они занимают места, все заняты, нас занимали. А новообращенные первый раз приходят в церковь, негде присесть. Они стоят, пожилые женщины, и молодые, и все. А он сидит и сидит. Хорошо на второе служение, на первое служение вообще. Люди стоят постоянно. Вам повезло, что вы ходите на второе служение, на дневное собрание. Есть здесь есть. Поощрять друг друга любви. Это значит, я вижу, что ты пожилой человек, пожалуйста. Добрым делам, пожалуйста. Я вижу, вы первый раз. Пожалуйста. Приходите, вы что, первый раз, какая у вас проблема? Мы помолимся за вас. Мы пригласим вас на домашние группы. Подходите. Подходите к людям.
которые не утвердились еще. Помогите им утвердиться. Я помню, когда мы только что начали церковь. Когда церковь была 50 человек, 100 человек, 200 человек, до 300 человек. Я приходил за час, и я сам лично приветствовал людей. Церковь. И после служения тоже. Когда я вижу людей, которые... Я сам прихожу за час, чтобы успеть прикоснуться ко всем. Переговорить чуть-чуть. И она сидит. Когда я вижу, что человек приходит первый раз, обязательно я должен подойти к нему. Говорю хорошие слова. Сею в него что-то хорошее. Но сейчас я не могу. Моя возможности не хватает. А то получится, как этот человек, который берет все бремя, он задавится сам. Если я возьмуся, я восприму все на первое служение, которое было. Поэтому мои ребята со мной сейчас, которые мне помогают. Потому что если я захочу принять всех, я не выживу до второго служения. Я бы уже закончился там. Что, где пастор? Его унесли на скорой помощи. А вы же уже еще придете на второе служение. Почему именно в нашей очереди его унесли? Надо было, чтобы я тебя с нами тоже поработал. Вот почему мои ребята, которые мне помогают, чтобы люди не подошли, не задавили меня. Чтобы люди больше смотрели на Иисуса. Но я это не говорится о том, что к пастору ты не можешь подойти. Я не Бог. Даже к Богу ты можешь подойти. Поэтому к пастору можно тоже подойти, если ты хочешь. Но просто не все одновременно. Не все одновременно. Я не, просто физически я не успею. Аминь. Но давайте, если мы будем друг друга поощрять, если старшие будут младших поощрять, если младшие христиане будут поощрять новообращенных христиан, то все будут поощрять друг друга, помогать друг другу, тогда легче будет всем нам. Тогда меньше тяжести и бремени будет над каждым лидером или над пастором. Аминь. Будем поощрять друг друга. Пускай твоя жизнь будет такая жизнь, которая способствует большим людям смеяться, улыбаться. Пускай твоя жизнь будет та жизнь, которая способствует большим людям ходить в любви, делать добрые дела. Когда я даже у себя дома, я стараюсь поощрять мою жену, мою семью к добрым делам и к любви. Я даю, я стараюсь, но поддерживать. Но нормально. Твоя жизнь должна быть такая жизнь, которая поднимает жизнь другого человека, не утопляет их жизнь. Твоя жизнь должна быть подобная жизнь, из-за которой люди захотят жить. Не после разговора с тобой они хотят закончить самоубийством. Но чтобы они захотели жить. Я вижу себе в семье, если я прихожу домой, я вхожу 5 минут или 10 минут, я вижу, что жена слишком серьезная. Либо на кухне, или где-то, я говорю, я подхожу к ней. Я делаю что-то смешное. Я дергаю ее, я пугаю ее. Что-нибудь. Улыбнись, дорогая. Жизнь веселая. Христос прекрасен. Аминь. Должна быть жизнь, должна быть улыбка, должна быть радость. Аминь. Я что-то делаю смешное. Я что-то нахожу обязательно. Что-то должно быть хорошее здесь. Здесь не должна быть грусть. Подними кому-то настроение, подними кого-то жизнь. Когда люди приходят к нам в гости, я принимаю их, и они сидят, я спрашиваю свою жену из другой комнаты, заходи сюда, поприветствуй людей, подари немного жизни из твоей этим людям. Подари немного улыбки из твоей обильной этим людям. Если приходят к нам люди, которые не очень доброжелательны, женщины, они чувствуют. Интуиция работает. И я вижу, когда кто-то приходит, я по своей жене определяю. Я ей говорю, дорогая принцесса, мне не нравится, давай, выходи на подругу, давай, дари все равно. Поднимай их, улыбнись хорошо. Говори что-нибудь. Поднимай их, сделай их хорошими. Аминь. Это такая жизнь. Мы призваны жить.
Поощряя любви. Поощряя добрым делам. Заставляй человека чувствовать себя хорошо. Дай ему шанс через твои отношения к нему. Дай ей шанс через твои отношения к ней. Дай ей знать, что она важна. Дай ей знать, что она красивая. Дай ей знать, что она важна. Дай ему знать, что он не пропадший. Дай ему знать, что есть жизнь завтра для него. Дай ему знать, что есть свет, после есть свет в конце туннеля. Дай знать, что они важны, потому что ты относишься вот так к ним. Будем внимательны друг к другу. Будем внимательны друг к другу. Будем же внимательны друг к другу. Ты внимательны кому-нибудь или нет? Или ты слишком забитый и припротан своими проблемами? Давай изменим это все. Давай изменим это порядок. Будем внимательны друг к другу. Будем принимать гостей. Конечно, есть таких бесчинных людей, или как бесчинственных людей, или как мы говорим. Бесчинственных людей, которые приходят, они говорят, я гость. Гость? Хорошо, наш пастор учил нас принимать гостей. Хорошо, я буду здесь в Киеве 2 дня или 3 дня. Он приходит, хорошо. Он говорит, что нет, даже кушать не надо, что я сама буду, я есть что кушать. Хорошо, ты принимаешь его на 2 дня, первые 7 дней проходят. Это значит, неделя уже ушла. Говоришь, дорогая, я думал, что вы сказали 2-3 дня. Он говорит, да, у меня еще делать. А потом 2-я неделя приходит и уходит тоже. И еще 2-3 дня еще не закончились. И говорит, не, у меня... Он раньше тебе сказал, что не надо кушать, не надо беспокоиться. Он не приносит продукты, не приносит деньги. Он уже 2-я, 3-я неделя. Таких людей не надо терпеть их. Не надо терпеть. Это бесчинство называется. Надо выгнать их, направить их в двери. Христианство это не глупость. Христианство это не эксплуатация. Мы не принимаем бесчинственных людей. Мы принимаем христиан, хорошее поведение. Аминь. Если кто-то хочет тебя присесть на голову, ты скажи, что нет, я не дурак. Я христианин, но не дурак. Аминь. То есть добрые дела, учение Иисуса Христа не превращай себя в робот. Дела учения Иисуса Христа это учение жизни. Она не лишит тебя жизни. Она не делает себя муму. Она не превращает себя в мумию. Ты должен иметь разум. Ты имеешь рассуждать, когда нет, когда хватает, когда не хватает. Мы действуем любовью. Мы поощряем добрым делам, но мы не становимся дураками. Из-за того, что мы хотим кому-то помочь. Аминь. Вы поняли эту проповедь? Будем внимательны друг к другу. Будем внимательны друг к другу. И будем поощрять друг друга любви и добрым делам. О, человек! Сказано тебе, что благо, и что требует от тебя Бог. Ты слова справедливо. Люби дела милосердия. И ходить смиренно мудро перед Господом Богом твоим. Преклони свою голову, давайте будем молиться. Скажи Богу, Господь, я хочу, чтобы моя жизнь принесла людям только благость. Только благословение. Господь, помоги мне, Господь, чтобы жизнь моя принесла людям только любовь. Только добрые дела. Помоги мне, Господи, чтобы поощрять других к любви и к добрым делам. Я прошу Тебя, Господь, используй меня, Господь, чтобы утвердить других, чтобы поощрять их добрым делам и к любви. Господь, я прошу Тебя. Я прошу Тебя, Господь. Я прошу Тебя, Иисус. Используй меня для Твоей славы. Используй меня для Твоего блага. Батаку босия. Ха-ха-босу. Шибо, хобо, сике, тебо, ла, катанда. О, Господь, Господь, Господь. О, малама, хасадору. Икалабати, калабори, хасабала, катанда. Iremo soko tibori kasabala halanda. Ishabahoso kolonta. О, человек, сказано тебе, что благо.
Сказано на тебе, что благо, и что требует тебя Господь. Действуй вас справедливо. Скажи Богу, я ищу действия справедливо. Люби дела милосердия. Скажи Богу, я хочу любить дела милосердия. И ходи смиренно мудро перед Господом Богом твоим. О, Господь, Господь, Господь. Помоги нам, чтобы Иисус ходил в нас, действовал через нас. Помоги нам, Господь, представлять Иисуса, нести Иисуса повсюду. Чтобы Иисус был все во всем. О, шалом, осика, барикетенда, махаланти, морикетенда, масаланта, марикетенда. Roma, haba, puma, Roma, kosebara, makatara, le morende. О, Господь, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя за Твое Слово, которое живо и действенно. Аминь.